Здравствуйте, дорогие друзья подписчики! Сегодня с вами Simtels. И сегодня мы с вами рассмотрим... На работе меня уже все достало. Жена дома меня уже достала. Уже терпения никакого нет. Дети меня тоже уже достали. Сил моих больше нету. Не знаю, что делать. Как же мне дальше теперь жить? Отстань. Ну что там еще? Что это такое? Нафига ты мне это даешь? Какой-то фиджет куб. Чем он мне поможет в моей жизни? Давайте хоть рассмотрим, что это такое. Раз уж. Какой-то странный черный кубик. Кнопочки тут всякие. Не могу понять, зачем это нужно вообще. Щелкает так странно. А это вообще похоже на джойстик. Щелчки вверх, вниз. Классный шарик, тактильные такие ощущения. Металлический. Вы знаете, друзья, как-то успокаивает. На душе стало легче, вроде бы. Этот кубик, друзья, этот кубик называется Fidget Cube. Ну, по-нашему, это антистрессовый куб. То есть, если у вас проблемы, если у вас депрессивное состояние, если вас все достали, как меня вот только что все достало, то есть, этот куб поможет, выручит. Обычно, когда у человека стресс, он что делает? Там стучит ручкой, да, по столу, клацает ручкой. Пупыристый этот щелкает, пакетик. Сейчас вот спиннеры крутят, да, ну то есть как бы кого-то это успокаивает. А это новая IT-фишка, называется Fidget Cube или кубик антистресс. Вот сегодня я бы хотел вам этот кубик представить, рассмотреть. Есть такая штучка у нас в продаже в магазине Simtels. Стоит 200 рублей. В принципе, как бы приемлемая цена. Это китайская копия на оригинальный Fidget Cube, который стоит 22 доллара, как говорится. Но по факту, в принципе, здесь все, что в оригинале, оно все присутствует. Все вот эти вот кнопочки, клацанье. То есть кому-то нравится, кого-то успокаивает нервы, вот клацание вот этого выключателя, да, то есть есть грани кубика, есть вот грань основная, центральная, вот, ну, щелкание выключателя мне больше всего впечатляет именно этот параметр. То есть этот кубик можно всегда держать при себе, держать в руках, и если что-то не так, если вдруг нервы шалят, как говорится, сдают, можно взять его, пощелкать, повертеть. Есть вот такие 5 кнопочек, тоже они нажимаются. Тоже каждая из них щелкает.
Потом есть вот такое вращающее колесико, похожее, может быть, на музыкальных центрах. Раньше звук добавляли, убавляли. Тоже можно его вращать, вот так вот, успокаивая свои нервы, наслаждаясь спокойствием. Джойстик, тоже для игроманов, кто любит с джойстиками играть, знает, что там есть такой вот кнопочка, такая интересная кнопочка джойстик, которую можно вот так вот вверх, вниз, влево, вправо клацать. Вот так постоянно. Потом есть такой вот шарик, железный, металлический. Ну так он вращается, его крутишь пальцем, он вращается. Также он еще нажимается. Колесики вот таких можно вращать. Ну тоже кому-то может это удовольствие доставляет, можно брать и вращать. Так, ну вроде бы все. Все грани мы тут рассмотрели. А сейчас попробуем на практике, как же кайфово это. Класс. Вот такое, друзья, милое устройство, которое позволяет нам успокоиться, привести в порядок свои нервы и дальше двигаться в путь, покоряя вершины. Вот вы знаете, к нему так привыкаешь, реально кажется, вот вроде бы ерунда, фигня, то есть какая-то там, зачем за нее деньги тратить, и вообще она нужна. Ну вот я ее поклацал, чуть-чуть пощелкал. И руки аж просятся, вот отложил в сторону, а руки аж просятся взять ее обратно и опять пощелкать, опять поклацать. Вот так вот не хочется ее отпускать из рук. Приходите, друзья, пощелкайте, посмотрите, попробуйте сами, убедитесь, что действительно он затягивает этот кубик, и что постоянно хочется его держать в руках, постоянно хочется щелкать. Ну, а насколько он успокаивает нервы, это, конечно, уже экспериментально каждый из вас может определить для себя. Спасибо всем за внимание. Рад был представить вам новую IT-фишку. Хотя сказать IT, здесь электроники нету. Но для айтишников тоже неплохо подходит. В принципе, для любого человека.